забытая всеми, пуста, одинока, пустыней безводной шагала душа. Горячий песок нагревал ее ноги, но шла, день и ночь неустанно все шла. И жаркое солнце, как будто насмешку, песок нагревало, идти не могла. И капали слезы пред ней на дорогу, изранена, хрупкая, нежная шла. Ведь много уже она видела боли, и много успела увидеть скорбей. Ей просто хотелось воды. Неужели не встретит того, в чьих руках тот ручей? Но нет, не ручей, у него реки жизни. Не раз та душа ведь слыхала о нем, не раз испевала те воды живые. Но вот у пустыни под этим огнем так слаба она, а колодца не видно. О, если бы кто-то подал ей воды, засохшая кровь, отчаяние, пустыня и боль до костей, и голос: иди. Ну как мне идти? Последние вздохи, казалось, чуть слышно стонала душа, и сил оставалось все меньше, лишь крохи, ступала все медленней, еле дыша. Песчаная пыль застилала глаза, горячее солнце вновь свежие раны ступало. Ступала несчастна душа, но вдруг увидала следы под ногами. Следы шли вперед, ровно-ровно вперед. Душа поняла, не одна, кто-то рядом. Всмотревшись в следы, увидела кровь и замерла вдруг. Иисус с нежным взглядом смотрел на нее, и капала кровь из ран Иисуса. А он, улыбнувшись, к душе наклонился, сказал, прикоснувшись: ты сможешь вперед, лишь вперед. Вдвоем они шли. Та душа теперь знала, она не забыта, она не одна. «Прости, Иисус!» — тихонько шептала. «Ты рядом со мной, и теперь я сильна. Пусть горячий песок обжигает мне ноги, пусть ветер и пыль застилают глаза, и я буду идти, я пройду всю дорогу, ведь я не одна, ты со мной, пусть слеза не раз упадет, ведь в тебе я сильна. И если прикажешь сразиться с судьбою, не буду бояться, ведь вижу тебя». Пустыней безводной и жаркой шли твои. Один шел вперед, а другой след у след шагал по следам, искропленным кровью. Они вместе сквозь ночь, они вместе в рассвет. Аминь, слава Богу.